Всем привет! И сегодня бы я вам хотела показать свои подарки на день рождения. Первое. Начнем. Вот. Это. Мне это подарила Соня. Такую вот миленькую тетрадку. Я не знаю, кто здесь нарисован. Но он очень миленький, да. Еще она мне подарила вот такую раскрашивающую сумку. Я об этом очень долго мечтала. И вот моя мечта сбылась. Спасибо тебе, Соня, что ты мне подарила вот такой сом. Далее она подарила для нее вот такие вот краски. Раскрашивать ее. Да. да. Еще она мне подарила вот такие вот карандаши. 48 карандашей. Да. Еще она мне подарила живопись по номерам. То есть там надо такую картину раскрашивать карандашами вы поняли. Далее мне это подарила подруга моей бабушки, да. Она мне подарила такой вот набор для рисования. Тут краски, он очень клёвый, да. Тут краски сверху, а это клёвый пластилин такой. У нас цветов. И она мне еще подарила такие вот фломастеры. 12 -цветные. Самый крутой подарок она мне подарила. Вот такие вот шоколадки с моей фотографией. Вот, и здесь пожелание такое написано. Хотите, я вам сейчас я покажу их. Смотрите, это на каждой шоколадке вот такая вот фотография. Вот. Я тут маленькая совсем еще. Да. Далее. Мне это подарили бабушка с дедушкой. Они мне подарили вот такие солнцезащитные очки. Итак. Идем далее. Я только что приехала из Белокорик. То есть не только что, прямо сейчас. Приехала два дня назад. И так я познакомилась с одной девочкой. Ее тоже зовут Катя. И на день рождения она мне подарила вот такого вот ангелка на него подушим так. летят. Далее мне это подарила Даша. Она мне подарила такие вот часы. Представляете, часы стали делать в порошках. До чего дошел прогресс. Часы такие. Я даже не знаю, как они открываются. Да. Далее мне говорила Полина Что-то в синем пакетике. Момент и кулон. Подождите, что это? Это флешка кулон, слушайте, круто. То есть тут можно просто нести одежду такой, и никто не знает, что это кулон. А потом такой достаешь, и это хоп, флешка круто тоже. И теперь она мне подарила супер-пупер большой подарок. Да. Опа, все повалилось. Извините. Она мне подарила. Камера не входит так. Да, она мне подарила тоже что-то похожее, раскрашивать по номерам такую вот -то картину, только это делать надо уже красками. Я не знаю, сколько должен человек аккуратно, чтобы получилась вот такая вот картина. Сейчас светло чтобы показать получше. Вот да. Насколько должен быть человек аккуратный. Да, еще мне подарила моя подруга Вика такое вот сердечко. Она его сделала сама. Она очень прикольная, да. Если вам понравилось это видео, ставьте мне пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал, оставляйте комментарии внизу, не забудьте написать в комментариях, какой бы вы хотели получить подарок на день рождения, или какой вы уже получили. Пока. Еще не ушла.